Друзья, приветствую всех на канале. Сегодня мы находимся на ТЭЦ-10. Ловили вчера наживку здесь. Вот она, ТЭЦ-10. На Ангару вчера не поехали. Приехали сюда, вот на канал, на ТЭЦ-10. Вода здесь потеплее, шириков побольше. Ну и почему-то подумали так, что будет попроще, побыстрее. Так, ага, вот, друзья, наши бутылки. Видно, не видно, а видно. Мелочь плавает. Ага, ширики наши. Вода плюсовая в канале. То есть вчера, пока ловили пару часов, вода остыла, банки, и они какие-то вялые стали. Доедем до речки, как они себя покажут. Главное, чтоб не передохли. И вчера поймали еще вьюнов, штук несколько. Это чисто на удочку. Сегодня будем пробовать стучать. Ночью посидим. Возьмем палатку с собой. Ну а в дальнейшем снимем. Ну вот, начали закидушки ставить. Не дожили наши заманухи. Вторая закидушка. Первый-то живчик был. Первый живой, да, попал. Ловили на канале то, что вода теплая была. А пока ехали, они передохли. В следующий раз будем ловить на Ангаре, наверное. Здесь поглубже. Поглубже. Ну, все, вторая закидушка у нас стоит. Идем дальше. Ну, друзья, решили сегодня постучать на удочку. Лима. На Лима. Река все так же белая. Наживили на удочку мы вьюна. Удочка простая. Как бы глубина небольшая. Здесь как раз середина русла. Сегодня приехали мы маленько повыше. Садоводство Сосновка вроде, что ли. Бережок. Бережок. Здесь Сосновка где-то рядом, да? Ну, где-то а так, ориентир у соли 7, да? Да, у соли 7. Поехали изначально на Белые скалы. Но там что-то закидушками все заставлено, местные ловят. Так, будем пробовать стучать. Нынче пробовали по осени. Но что-то не очень получилось у нас. Так. Что, багорчик надо было взять? А, да, он где-то здесь, Денчик, посмотри. Держи. О, да вытаскивай такого. Опа. Да, первый налимчик на сегодня. На удочку. На удочку. Такая стуколка. Подожди. Ага. На свет, может. Вешаем шайбочку. Чтоб гремело. Да, чтобы подстукивало. Какой налимчик на сегодня первый. Зацепился, что-то вообще слабенько. Ну и пришел. Первый раз дернул в лунку, не вошел, просто оторвался. Настырный парень. Красавчик. Все, так же выключать, да? Ага. Ну вот, ребята, пошли на проверку мы. Перехватил, будь здоров. Да, лунки подмерзли. Время 12 часов. Уже, возможно, начало первого. Ширики были дохлые практически все. 90%. Да. Сейчас проверяем. Смотрим. Если нет, снимаемся и едем домой. Проверяем следующее. Вот как обычно. Ничего нету, походу.
дохлый ширик, бля. Ширик прибрался. Температура воды разная, да, почему-то передохли все. Осталось несколько штук живых. Идем дальше. Ну вот, сняли последнюю закидушку. В итоге ни одного налима в закидушке. И такое бывает. Да, бывает такое. Новое место. Вроде та же белая. Ты его Да. утопил, он так-то живчик. Ага. Пускай идет к своим. Своим идет. Да. Вот такой налим один у нас сегодня. Ну и тот на удочку, на стук. А с закидушками сегодня пусто. Время 1 час. Валим. Вот, да, едем домой. На сегодня рыбалка наша закончилась. Жмите класс, подписывайтесь.